огорчайтесь, деточка. Ваш красавчик, князь Эдвин, только о вас и мечтает. Дня без вас пробыть не может. Так влюблен просто без ума. Да, Эдвин любит меня, я знаю. Любит. Но уехать, не простившись с ним... Деточка, ничего вы не понимаете. И ты еще смеешься. Эдвин назначен в караул. Он не приедет, понимаешь? Он не может приехать. Что вы, деточка? Какой тут караул? Примчится. Сквозь огонь и воду проскочит, а примчится. И обнимет, и поцелует крепко-накрепко. Сквозь огонь и воду. Это похоже на Эдвин. Эдвин, милый. Но ведь не может же он не приехать. Не пожелать мне счастливого пути. Приедет. А что сказали карты? Приедет. Что это значит? Эйдена все еще нет? Воображай, как себя чувствует наша очаровательная Сильва. О, ей бы хотелось, чтобы Эдвин. Один только Эдвин был бы здесь. А все в Варьете было бы пусто. Ирония судьбы. Ну, Бонни, тебе не к лицу философия. Для Сильвы ты всегда был пустое место. Что? Пустое место? Ну, знаешь. Хочешь конфетку? Thank you.
отвечает. Какая актриса? Какой голос? А кто ее нашел? Кто ее открыл? Кто открыл этот талант? Ты, Бон. Ты открыл эту звезду, эту планету. Ты ее верный рыцарь, и ты ей покровительствуешь. Совершенно бескорыстно. Я ее друг, и больше ничего. Здоровья, Сильвы. Курите. А работать я за вас буду. Скорей, скорей. А, Рио-де-Жанейро. Господин Перри, ваш сигар. Ваша сигара. Как всегда. А, Эдвин! Наконец! Добрый вечер. Добрый вечер. Нам необходимо поговорить серьезно. Ты болен. Надо позвать врача. Что за чушь? Я здоров. Здоров? А предлагаешь говорить серьезно. Это не твой стиль, Эдвин. Мне не до шуток, Ферри. Мой отец на старости лет сошел с ума. Это у тебя наследственно. Довольно, Бонни. Отец бомбардирует меня телеграммами. Полюбуйтесь. 100 телеграмм в день. Твой роман с этой певичкой компрометирует славное имя князей Липпер-Валапюк. Требую немедленного возвращения домой. В противном случае будешь возвращен силой, любящий папочка. Папочка. Папуля? Случай действительно противный. Бонни! Твой любящий папочка может успокоиться. Сильва сегодня уезжает в Америку, и блудный сын вернется. Ни за что. Я не расстанусь с Сильвой, и она никуда не поедет. У тебя действительно жар. Ты плохо знаешь Сильву. Она скромная девушка. И если ты не можешь на ней жениться, лучше забудь ее адрес. Да, Бонни. Ты прав. А на брак с артисткой варьете твой поле никогда не согласится. Войдите. Вы опоздали на мой прощальный спектакль. Вы все-таки уезжаете? Да, так лучше. Для меня и для вас. Вы никуда не поедете. Я не могу расстаться с вами. Это увлечение. Оно скоро пройдет. Вы встретите другую и забудете свою силу. Сильва, неужели ты не видишь, что я люблю тебя? Нет, нет. Я должна уехать. Сильва, тебя люблю, со мной останься здесь, мою. Можно часто увлекаться, но как же мне с тобой расстаться? Я снова жить начну. И нам суждена разлука, милый, ждет меня далекий край. Вспоминай, как я тебя любила, навсегда прощай. Счастье потерять. Полюбишь ты опять. Навек ты мне дана судьбой. Прекрасных женщин много, друг мой. Женщин много есть на свете, но одну дано нам встретить. Всюду я
черт знает, что такое. Дорогой Ром, теперь тебе понятно, что Эдвин компрометирует наш славный род, князей Волапю. Как он смеет забывать, что он князь Волапю? Блестящий офицер, какая карьера! Да-да, какая карьера! Женитьба на графине Стаси, полмиллиона приданого. А тебе, надеюсь, хорошо известны наши дела. Еще бы, и подумать только, какая-то певичка, какая-то Сильва. Какой скандал! Какой ужас! Дорогой Рон, прошу тебя, немедленно отправляйся и вырви нашего дорогого мальчика из рук этой кровожадной пантеры. Хорошо, все будет сделано. Недаром я князь Ронс Волапюк. А я князь Леопольд Волапюк. Волапюк! Волапюк! Вам всегда!
сообщить большую новость. Сильва не едет в Америку. Сильва остается. Остается? Почему? Что это значит? Что за глупости? Друзья мои, я еду. Нет, Сильва, ты не едешь. Я запрещаю тебе. Запрещаете? По какому же праву? По праву законного мужа. Господин нотариус, прошу вас. Свадьба в Варьете — это ново, оригинально. Оригинально, но... Я, князь Эдвин Липпер-Волятюк, обязуюсь словом нашим княжеским девицу Сильву Фореску взять в жены и через 8 недель скрепить этот договор браком по закону. Говорили.
Я ничего не понимаю. Мне сказали, что Сильва не едет. Сильва остается. Что? Так пожелал ее муж, князь Эдвин Волопюк. Это невозможно. Это чудовищно. Какое он имеет право? Дайте мне его. Боди, в чем дело? Я его разорву на части. Частица черна, горит недобрый час. Огонь в груди моей. Бонни, милый, я не еду в Америку. Оставь шутки, Сильва. Довольно меня дурачить. Бонни, я жена Эдвина. Это невозможно. Он не смеет обманывать. Он не имеет права жениться. У него есть невеста. И даже назначен день свадьбы. Ты лжешь. Пожалуйста, полюбуйтесь. Князь и княгиня Виктор Волопюк объявляет о помолвке их сына Эдвина. Бонни, мадемуазель Сильвич. У Эдвина невеста. И даже назначен день свадьбы. Ведь сейчас ее выход. Сильва, успокойся. Зачем тебе Эдвин? В детском обществе. По местам, по местам. Что такое? Сильва, дорогая, тебе нужен успех, аплодисменты, овации. Ты актриса, ты рождена для сцены. Потом ты не знаешь его семью, тебе будет очень трудно с ними. Сильва, будь умницей. Мы
Да-да, поедем, Сильва, поедем. Сильва, на поклон. Сильва, кланяться, Сильва. Сердишься? Хочешь? Князь и княгиня Литтер Балапюк имеет честь. Бедная Сильва. Прощай, тетя Стефа. Родная. Господин Ферри. Сильва-то наш. Печально. Очень печально. Ваша сигара. Как всегда. Благодарю. Так тепло относился ко мне. Благодарю тебя. Сильва, дорогая, желаю тебе успеха, радости, счастья. Не забывай меня, Фэри. А разве я могу тебя забыть? Нет, нет. Я не могу уехать. Не могу. Что случилось? Сильва, ты на меня не сердишься? Нас ждут на вокзале. Торжественные проводы, цветы, шампанское, фисташки. Я не поеду. Поедем домой, детка. В Козье болото. Домой? К маме. К сестрам. Я отдохну душой. Забудусь. Куда-куда? Козье болото – это курорт? Анелька, Анелька, какая большая стала, совсем
еду. Ты на меня не сердишься? Нет? Ну, как наш молодой барин, а как мой любимый сын, князь Эдельлипер Волятюк? Все на почту ездит, ваше сиятельство. И сами с собой разговаривать начали, ваше сиятельство. Сам с собой разговаривать? Что за вздор? В моем роду никто никогда саморазговариванием не занимался. Диана, ну как Эдвин, как Стасик? Наши птенчики уже нежно воркуют. Эдвин не отходит от Стаси. Он быстро утешится и забудет эту шансонетку. А мой департамент имеет другие связи. Наш Эдвин настоящий волопюк. Он не глуп, он быстро утешится. Это я прекрасно знаю по себе. Не правда ли, Кармен, а? Что? Что? Да нет, ничего. Эдвин, ты со мной не откровенен. Почему ты так думаешь? Ты со мной обращаешься, как с девчонкой. А я давно все знаю. Ты злишься, что твоя Сильва уехала в Америку. Ты хорошо знаешь театральные дела. Да, хорошо. Даже очень хорошо. Ты послал ей 1000 телеграмм, но ни на одну не получил ответа. Так тебе и надо. Диана. Что, мой друг? Диана, пожалуйста, проследи и послушай, о чем воркуют наши голубки. Не учи меня, Леопольд. Ты по себе можешь судить, каких успехов я достигла в искусстве подслушивать. Да, это искусство мне хорошо известно. Эдвин, скоро день нашей свадьбы. И уже напечатаны пригласительные билеты. Смотри, как красиво. Два нежных голубка. Нет, Стаси, это невозможно. Необходимо отложить. Ах, вот как? Тогда и я не соглашусь выйти за тебя замуж. Пока не кончилось то, другое. Оно уже кончилось. Совсем? Совсем. Ну, тогда я пойду скажу, что наша свадьба состоится. Нет, Стаси, это невозможно. Ну, я тебя не понимаю, Эдвин. Видишь ли, я не имею права. Я должен дождаться одного известия. Какого известия? Это секрет. Секрет. Это невероятно. Из свадьбы ничего не выйдет. Как? У него секрет. Секрет? Леопольд, я, кажется, догадываюсь. Юлиана, мне кажется, я тоже догадываюсь. У него ребенок. Какой ужас! Успокойся, Лео. Мы отдадим его в деревню, кормилице. Никуда мы к черту его не отдадим. Но это будет один из волопюков. Одна половина, да, но другая ерунда. И вообще, кто он имел право родиться без моего разрешения? Громче бубни цимбалы, сердце ждет любви. Если сердцу боли мало, цепи разорви. Час один для счастья дам, ветерей кальций дам. О любви и ласке мне играй, пой. Закружусь я в пляске, милый мой, жить на один то.
вдвоем на куче твой такой. Моим капризным увлечением не мешай тебе свободу мать. Тогда конец моим сомнениям, этот край приятен будет нам. Оставим шутки, милый мой, ты моим сердечком не играй. Да, согласен я везде с тобой, зай земной, прекрасен этот край. Все мысли у него о червонной даме, а тебе, Сильва, а на сердце червонная для дома бубновая свадьба. Его хотят женить, насильно женить, а любит он меня, только меня. Бонни. Сердишься? На. Хочешь конфетку? Дорогая Юлиана, все идет блестяще. Наши голубки веселятся. Ах, как они влюблены! Ой, я так волнуюсь, мне даже страшно. А ты не волнуйся, ты же актриса. Ты прекрасно сыграешь свою роль. Не знаю, не знаю. Но ты только помни, Бонни, на сегодня я твоя жена. Ну, конечно. Графиня Кониславу. Графиня? Какая графиня? Бонни. Ах, да, ну, конечно. Ну, раз жена, значит, графиня. А вдруг ты назовешь меня Сильвой? А ты знаешь, если я зарапортуюсь, ты меня ущипни. Да-да, я тебя ущипну. Ой. Идем, идем, моя дорогая графиня. Бонни! Разрешите представить, моя жена, графиня Кониславу. Жена? Очень приятно, добро пожаловать. Бонифас! Дорогая Ильяна, это жена Бонни, графиня Кониславу. Очень рада, вы очаровательны.
женился и об этом ни слова. Так ведь вот, видите, конечно, безусловно, если так сказать вообще, то я ведь вам должен сказать, что, между прочим, что случилось совершенно скоропостижно и почти без моего ведома. Унифа, да. Возьми, пожалуйста. Наша племянница, графиня Стасия. Никита. Воображаю, как удивится Эдвин. Стасия, где он? Будь добра, пожалуйста, пригласи его сюда. Прошу. Графиня, в вашем присутствии я немею. Это невозможно. Это жестоко. Это бесчеловечно. Какое вы имеете право? Что? Носить такие глаза. Какое поразительное сходство, да? Если бы я не знал, что это графиня Танислав, я принял бы ее за Сильву Борес. Одно лицо. Вы слышите, князь? Это уже не в первый раз. Как бы я хотела увидеть моего двойника, эту Сильву. Какая-то певичка и вы. Смешно. Ужасно смешно. Вы, графиня, чистокровная аристократка. А вот и Эдвин. Сейчас бомба лопнет. Бонни, дружище! Рекомендую. Мой сын Эдвин, графиня Ханиславу. Сильва? Да, бомба бафнула. Вы принимаете меня за другую. Князь? А ты не кокетничай с чужими женами. У тебя невеста есть. Что ты на меня так смотришь? Что это? А? Я не понимаю, что. Что это значит? А что такое? Может быть, ты хочешь конфетку? Я хочу не конфетку. Я хочу знать, что это за комедия. Я доставлю наконец тебя во всем признаться. Если ты меня будешь трясти, я ничего не смогу тебе сказать. Где вы поженились? Когда? Где поженились? Дома поженились. В Козьем болоте, на курорте, у графини мамы. Графиня бабушка гадала и нагадала. Ты после всего этого смеешь называться моим другом? Отчего вы поженились? А я откуда знаю? Наверное, от любви? Ты лжешь! Я лжу! Я никогда не лжу! А ты знаешь, ты, пожалуй, прав. Это брак, скорее, не по любви, а по расчету. Ты был всегда упрям, как котел. Козёл! Что такое? Одно чудесное воспоминание. Ах, чудесные воспоминания. Что с тобой, милый Боня? Он трясет, я трясусь, меня трясет лихорадка. Бедный, возьми, согрейся. Жизнь улыбается вам, князь. Вы женитесь на любимой девушке. А вы, Сильва, вышли замуж по доброй воле. Вы любите Бонни? Сильва Вареску никогда не вышла бы замуж, не любя. Мы остаемся друзьями. Наши встречи будут моим самым дорогим воспоминанием. Лучшим сном моей жизни. Сильва, неужели вы никогда не вспоминали ни нашей любви? Вспоминала. Их нельзя забыть. Дети, целовал я руки эти локоны ласкал.
Надеяться, что когда я буду свободен, как рыба, как птица, как муха. Ах, эти мужчины, иметь такую очаровательную жену, ища же после свадьбы делать предложение другое. Это невероятно. Кто влюблен, тот, пожалуй, смешон быть смешным, я боюсь, без ума не влюблюсь. Ах, безумно быть даже смешным, если любит, мы все простим. Безрассудно любить не надо. Рассудительно я сама, но любви по расчету я не очень рада. Лучше сойти с ума. Любовь такая, глупость большая, а между тем таких влюбленных миллион. Влюбляться страстно, ведь мало опасно, но счастье там вернее найдет страстно. Словами. Лучше поговорим с тобой как мужчина с мужчиной. Бонни! Отдай перчатку! Бонни, я не могу жить без твоей жены! Разведись с Сильвой! Не тряси меня! Я не могу думать! Отдай мне Сильву! Что? Отдай мне Сильву! Отдать тебе Сильву! Отдать мою жену! Мою крошку! Ты хочешь, я тебе отдал мою единственную, мою Сильву? Черт с тобой, бери ее! Сильва! Твой муж согласен! Сильва! Наш брак забракован. Без жены, которая не была мне еще верна, но которая уже успела мне изменить, я спокойно могу обойтись. Отныне ты мне не муж, а я тебе не жена. Все, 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 все. Милые детки, вот вам по конфетке. Будьте вы тристы счастливы. А теперь, дорогая, пойдем к отцу. К отцу? Что ты ему скажешь? Я ему скажу. Отец, я люблю графиню Каниславу. А если он узнает, что я не графиня? Этого он никогда не узнает. А если я
не согласилась на наш брак. И ты подчинился бы этому? Я сдержал бы слово, но мы бы с тобой никогда не были счастливы. Эдвин! Ты пригласил меня танцевать. Вы позволите? Графиня? Он стыдится меня. Зачем стремиться к счастью, если оно недостижимо? Зачем? Влюблен, как птица, как муха.
Попросим ее спеть, господа! Попросим! Благодарю вас. Я очень устала. Хоть один куплет! Ничего не поделать? Слава обязана. Почему вы меня разъединили? Почему? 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 Почему вы почемукаете? Нахал. Это не вам. Вы же барышня, какой вы нахал. Это тогда нахалка. Во всем виноваты вы. Это вы затеяли мнимую историю с глупой женитьбой. Теперь Стасья опозорена. На весь свет! Простите, князь, но глупая женитьба на мнимой истории еще может состояться. Что вы этим хотите сказать? Ваше сиятельство, разрешите с вами поговорить официально. Пожалуйста. Конфиденциально. Пожалуйста. Пожалуйста. Ваше сиятельство, разрешите вас просить руки вашей жены. Ради бога! Ради бога! Опечатка, опечатка вашей племянницы. Вы с ума сошли. Стасья безумно любит Эдвина. И она никогда не согласится на этот брак. А вот это мы сейчас выясним. Что, вы хотите говорить по телефону? Нет, по граммофону. Пожалуйста, 1-42-13. Да, пожалуйста, попросите мадемуазель Стаси. Ах, это вы? Да, это я. А кто это говорит? С вами Бонни говорит. Граф Бонифас Конислав. Да, простите, что я вас так поздно беспокою, но я хотел вас просить вашей руки. Вы все шутите. Какие могут быть шутки? Я совершенно серьезно. От этого зависит счастье всей моей жизни. Ну, хорошо. Я согласна. Только не раньше, чем поженится Эдвин и Сильва. Что? Вы согласны? Я вас должен немедленно поцеловать.
Но должен же я тоже кушать конфетки. Ты на меня не сердишься. Да, кстати, я разрешаю называть меня на ты. Ты дурак. Шалопай. Ой, Сильва просит тебя, чтоб ты помог ей уложиться. Бери, дорогой мой, кого я лишь сколько лет, а? Князь, как ты сюда попал в такой поздний час? Шалунишка. Как? Разве ты ничего не знаешь? Эдвин не хочет жениться на Стасе. Он хочет жениться на какой-то шансонетке, на какой-то Сильве. Сильва чудесная девушка. Я был бы счастлив. Понимаешь, счастлив жениться на ней. Ах, если б я был помоложе. Для тебя, может быть, это и подходящая была бы пара. Но в моем княжеском роду никогда не было никаких шансонатов. Позволь, позволь. А сам ты на ком женат? На вдове графа Геро. Так, так. Что это, допрос? Нет, маленький экскурс в прошлое. А граф Геро похитил твою жену у одного гусара. А гусар этот похитил ее из варьете Орфеум. Значит, моя жена Юлиана шансонетка соловей. Воды! Умираю! Не умирай. Умираю! Умираю! Умирай, черт с тобой! Нет, не хочу, не буду умирать. Я еще жив, соловей! Прилетел соловушка. А, Фэдди, здрасте. Мадам, очень рад. Лео, ты заставляешь себя слишком долго ждать в машине. Что с тобой, Лео? Как ты себя чувствуешь? Вот ты сейчас почувствуешь, как я себя чувствую. Мне достаточно сказать два слова. Орфеум. Соловей! Значит, это правда? Значит, это правда, что я женат на примадоне какого-то кафе Шантана, кафе Кабака? Теперь я прекрасно понимаю своего сына Эдвина. Над ним тяготеет наследственность. В моем роду две шансонетки. Он ведь тебя. Он такой же соловей, как и ты. Боже мой, соловей. Воображаю, как вы там на подмостках танцевали. Какие антраша вы радовали. Хочу его видеть. Эдвин, это ты? Ага. Да, я. Почему ты такой бледный? Боже, почему у тебя так трясутся руки? Эдвин, я хочу тебе сказать по секрету. Ты говоришь, что не можешь жить без Сильвы. Пожалуйста, не делай такой глупости. Что? Что такое? Что? Ты говоришь, что у тебя в руках револьвер? Оставь револьвер. Оставь револьвер, говорю тебе. Да, я поговорю с ним. Оставь. У человека жизнь поставлена на карту, а ты...
можно так обращаться с оружием? Алло, Эдвин, ты можешь не приходить. Mm-hmm. Ты уже здесь. Ты на меня не сердишься? Интрига. Соловей, Волопюк?